Ну, полюбуйтесь. Так называется «Я поймала». Поймать поймала, теперь я ей мешаю пообедать. Бычок большой, а змея маленькая. Народу много, сейчас как бы не помешало бы нам. Это зрелище все. По идее, она уже должна заглатывать. Это зрелище еще то. Но народ тут рядом может нам помешать. Блин. Чтобы поближе снять. Я боюсь ее вспомнить. Похоже, процесс начинается заглатывание. Ух, тяжело ей будет с ним. Сейчас надо на него натянуться. Его из воды вытягивать, конечно. Смотрите, готовится, выпрямляется. Раз. Тянет, тянет. Нечастые кадры. Она взяла его неудобно. И, конечно, нужно брать его с борда сама, чтобы заглатывать. Иначе он, конечно, ничего не выйдет. И совсем не пугливые стали. Я стою не на расстоянии метра полтора, не больше.
Уже 6 минут, но его уже мучит. Сейчас прервусь, сделаю несколько фотографий.